Когда дятел долбит дерево, его мозг испытывает мощные сотрясения, а на череп воздействует давление в 1400 G. Однако, несмотря на это, с ним ничего не происходит. Как думаете, почему? Дело в том, что у дятлов маленький мозг, что снижает общую нагрузку при ударах. Кроме того, их подъязычная кость обвивает череп, выполняя функцию ремня безопасности. А внутри черепа находится губчатый слой, который поглощает удары и защищает мозг. Именно поэтому дятлы могут часами долбить деревья в поисках пищи, не получая при этом травм.